Вітаю, шановні телеглядачі в ефірі телеканал Миколая, програма розмова на тему, в якій ми говоримо про різні цікаві та важливі теми. Тож сьогодні напередодні невеличка передмова 27 січня. Миколаївців вшанували пам'ять 6 мільйонів євреїв, які були вбиті під час Другої світової війни. Міжнародний день пам'яті жертв холокосту представники єврейської спільноти Миколаєва разом з представниками інших національностей нашого міста та області, а разом з немайдужими миколаївцями, А також представниками влади, зібралися разом біля пам'ятного знаку, вшанували пам'ять безневенно вбитих, замучених людей, поклали квіти і вшанували хвилиною мовчання. Тож тема сьогоднішньої нашої розмови буде саме така: тема непроста, дуже важка, проте надзвичайно. Важливо зараз говорити про толерантність і розуміння того, що і хто такі люди і яка наша місія на цій землі. Я з величезним задоволенням хочу вам представити Михайла Гольденберга, голову Миколаївської обласної єврейської громади. Здравствуйте! І б сразу перейти к які ще в рамках Этих дней памяти. И скажите, собственно, почему называются неопределенный день какой-то, там, 27 января, а именно считается вот дни памяти? Да, Ян, спасибо за представление и за этот вопрос. Мы действительно проводим дни памяти, можно даже сказать, неделю памяти. Не только потому, что ну, просто невозможно в один день, тем более в рамках только вот торжественной части, там митинга, возложения цветов рассказать об этой трагедии и что самое главное не просто э, ну, напомнить о том, что, что произошло, что это было, а именно вот попытаться объяснить, как оно могло произойти, потому что без понимания причин, ну это будет просто вот действительно дань памяти погибшим безвинно погибшим, э, возложение цветов. И повторение уже ежегодно звучащей фразы и мысли «Не дадим этому повториться, этого больше не будет никогда». Но без вот это знания основ, причин, наверное, противостоять этому злу, я имею в виду геноциду, просто невозможно. Это не просто геноцид, геноцид это, в общем-то, результат работы нацистской идеологии. И он страшен тем, что если в годы Второй мировой войны Великой Отечественной нашей территории это произошло по отношению к евреям, к цыганам и еще к некоторым категориям людей, которые считались неполноценными, то это может повториться при нашем непонимании бездействия, это может повториться в любом конце мира, с любым народом, причем, я бы даже сказал, с любыми народами, как жертвами, так и теми, кто ну, фактически тоже является жертвами, принимающими на себя эту идеологию. А э, по этой же, именно по этой причине мы на несколько дней э, как бы разложили вот эти дни памяти. Я должен сказать, что в этом году это было достаточно необычно и очень высокопрофессионально. И профессионально э, не только потому, что мы, вот наша, как я вам уже рассказывал, основная такая составляющая областной еврейской общины это общество еврейской культуры, занимающееся именно исследованиями историческим, образованием, культур, культурными программами. Буквально с первых дней с 1990 года, это дата образования нашего регистрации нашей организации. И с первых дней буквально мы занимались этой темой исследованиями, изучениями, изданием материалов круглыми столами, лекциями, беседами. И э, кроме нас, очень значительную роль вот, в высоком уровне этих дней в нынешнем году, э, значит, значительную роль сыграл и областной Николаевский областной государственный архив. В архиве там замечательная выставка, я скажу нашим телезрителям. Вчера э, состоялось открытие этой выставки, уникальные документы. Если вы ее посетите, то безусловно время будет потрачено не зря. Да, и э, эти стенды э, возникли не просто так. Э, дело в том, что э, мною уже в течение нескольких прошедших лет направляется в Иерусалим, э, в Институт памяти Адвашем, направляются специалисты, ученые, историки, краеведы на семинар, посвященный как раз теме Холокоста. И в конце прошлого года там была директор Государственного областного архива Лариса Ленидовна Левченко. Ну, о впечатлениях ее от этого семинара, от этой поездки, от пребывания в этом музее памяти нужно отдельную передачу делать. Она была потрясена, потому что действительно погрузиться вот в этот мир, с одной стороны мир ужасов, с другой стороны мир вот этой трагедии и мир осознания того, как это могло произойти, конечно же, это не может бесследно пройти для любого человека. И Лариса Леонидовна приехала сюда с материалами, которые там всем участникам семинара раздавались. Она организовала эту выставку, эту экспозицию, и, конечно же, присоединив к этому те материалы, те бесценные документы, которые хранятся в нашем архиве. И эта выставка, эта экспозиция стала как бы вот таким местом, рядом с которым проходили несколько мероприятий вот этих дней памяти. Первым таким мероприятием был семинар 23 сентября, семинар для учителей школ города. Этих учителей направило управление образования, и для них не, не только и не просто был обзор этой экспозиции, с ними общались специалисты, потому что тема познания вот этой трагедии очень важна для предотвращения ее в дальнейшем. Поэтому если мы наших детей, молодежь научим тому, как противостоять, как противостоять вот этому, этой ксенофобии то, наверное, мир наш станет хоть немножечко, но лучше. А это молодежь, эти дети, это наше будущее, это завтрашний день Украины, мира. С преподавателями работали на этом семинаре такие наши известные специалисты, историки, кандидаты исторических наук, как Владимир Щукин, Надежда Сугацкая, были и была и Марина Козырева были и выступали перед ними Сергей Сергеевич Макарчук, который занимается реабилитацией безвинно погибших, и директор музея протестантской славы Людмила Ташлай. То есть мы погрузили вот преподавателей именно вот в этот мир познания этой трагедии. Я думаю, что это не прошло безрезультативно. Следующий день, это был 26 января, когда в читальном зале собрались, в читальном зале архива областного, собрались студенты нашего университета имени Петра Петромогилы и преподаватели. Перед ними тоже выступили специалисты, тоже им рассказали, поделились с ними вот этой темой. И надо особо отметить, что как 23, так и 26 января перед учителями и перед студентами выступали люди, которые пережили это тяжелое время это участник боевых действий Мирон Эдельштейн и те люди, которые были здесь в годы оккупации, которые прошли вот эти тяжелые... Конечно, нас очень важно, что именно свидетели да. рассказывают, как именно это было. да да это Потому очень нужно читать вот какие-то документы да. хотя директор музея в то же время даже эти документы ужасные вот эти да. казалось бы какие-то цифры но за каждой за каждой цифрой стоит судьба человека да и я должен сказать, что вот понимание того, что важно вот такое вот живое соприкосновение и м, даже может быть, если это не общение с непосредственно присутствующим в этой беседе живым человеком, пережившим это, то видеозапись тоже играет значительную роль, поэтому мы эти видеозаписи делаем, причем и у нас есть видеозаписи участников боевых действий и видеозаписи тех, кто прошел через концлагеря, через лагеря смерти и остался в живых. Это тоже очень важно для для будущего. И очень важно помнить, что это было не где-то там в какой-то другой стране, а это все происходило и на территории именно Николаевской области, потому что, может быть, многие и не знают, что Доманевка, Славец, Богдановка очень хорошие вещи, сколько людей было там просто расстрелян да, замучены. Да, да. И действительно, вы правы, что понимание и знание того, что это происходило вот здесь, на Рядом этой же земле, да. Это должно настораживать и должно, конечно, что вот это очень близко. По земле, которую мы сегодня ходим, да. но не вчера, вот несколько лет назад, вот десятков там, здесь умирали люди, которые умирали просто за то, что они были людьми. Другой национальности. Совершенно верно. И вот э, в этот э, момент, вот э, я имею в виду момент понимания mm -hmm. того, что произошло, вот, о котором вы говорите, что за то, что это просто были люди другой национальности, вот в этот момент, и мы пытались донести на этих двух наших семинарах мысль о том, что это все э, базировалось на идеологической основе. Ну, просто эта идеология была на уровне психотропного воздействия конечно, геббельсовская пропаганда сыграла гигантскую роль в этом, потому что, ну, такая нация, культурная нация, одна из самых продвинутых и э, в, в Европе и в мире, стала вдруг нацистской. Наверное, это это просто невозможное чудо. Но это произошло именно Люди, Которые верили в искренне, они да. же наверное абсолютно искренне верили конечно. в то, что вот все беды, хрустальная ночь даже, вот все беды, да. вот нам все так плохо, потому что вот есть какие-то люди, которые Совершенно Кстати, верно. на выставке, которая в областном Рахиме, там есть замечательные огромная благодарность тем людям, которые работали. замечательные иллюстрации вот с немецких журналов, если насколько я поняла, или плакатов. Вот евреи там какие вот мультяшные такие вот для детей ориентировочно конкретно на детей. Хорошие детки, какие-то злобные, совершенно ужасные евреи, которые и рядом с ними были нарисованы тараканы. То есть их приравнивали не к людей, а уже с детства формировали такой негативный образ. Да. Вот вы как раз сейчас говорите в том ключе, в котором я общался с, на этих семинарах с участниками, общался и говорил о том, что э, вот это буквально психотропное воздействие э, было основано, э, вернее целью его было мобилизовать мобилизовать нацию, а как ее можно мобилизовать, кроме громких слов из уст фюрера, что мы должны быть едины, мы должны Держаться вместе, мы должны стать крепкими, сильными. Но идея сверхчеловека, которую внушали вот арийской расе, вот что это высшая раса, и она вообще должна быть единственная на земле, сама по себе не может, ей нужна точка опоры. Какой? А точка опоры это вот недочеловеки. И вот именно эта идея, вот, вот эти э, карикатуры, о которых вы говорите, и играли вот эту свою э, психологическую роль, вкладывая в головы и детей, и взрослых, вкладывая идею о том, что рядом с вами проживают вот эти тараканы, это не люди. То есть, ведь в человеке заложено, заложен страх убийства другого человека, это абсолютно. И для того, чтобы перешагнуть через вот это, этот запрет, нужно было показать, что это не люди, это не страшно. И так вот, вот эта звериная сущность закладывалась, программировалась, и вот это основываясь на том, что э, мы сверх... Люди, мы сверхраса, а это не до человека, от них нужно очистить просто землю. И все вот, будет хорошо. Да, и вот на этом и базировалась вот эта нацистская идеология, и на этом держалась вся вот сила и мощь духовная, если можно так это назвать, мощь Третьего рейха. Ужасные вещи. Самое ужасное, вот когда я читала историю, смотрела какие-то фильмы, в том, что насколько это была машина, вот идеально, четко выверена, весь механизм, все списки, машина по убийству людей. Да, это была именно машина. И вы знаете, я не останавливала, не останавливался особо на вот этой теме, что ли, автоматизации, если так можно выразиться, автоматизация этого процесса уничтожения. Это можно посмотреть на фотографиях, это можно прочесть в книгах, в показаниях Нюрнбергского процесса и других, других свидетельских показаниях. Для меня было важно, чтобы люди поняли причины, вот хотя бы частично, о которых я сказал. И одна из причин – это человеческое равнодушие. Человеческое равнодушие это ужасно. Да. Хуже равнодушие, я думаю, что вообще ничего нет. Я хочу процитировать как раз очень в тему широко известное стихотворение Мартина Немеллера, если я правильно. Потому что я знаю, что немного по-разному. Да, по-разному, потому что фамилия... фамилия. Да. Я думаю, что все его слышали, может быть, не знали авторства. Когда они пришли, называется оно, на десятки языков, когда нацисты пришли за коммунистами, я молчал, я же не коммунист. Когда они пришли за социал-демократами, я молчал, я же не социал-демократ. Потом они пришли за профсоюзными деятелями, я молчал, я же не член профсоюза. Потом они пришли за евреями, я молчал, я же не еврей. Потом они пришли за мной, и уже не было никого, кто бы мог протестовать. По-моему, очень хорошо характеризирует именно вот к чему приводит равнодушие. Да, да потому что ведь в этом процессе вот обесчеловечивания оно сыграло свою очень значительную роль. Ведь в Германии не все поддались вот этой идеологии нацистской. Было, ну не скажу, что много, но были люди, причем значимые фигуры, личности, которые, возможно, даже и понимали и чувствовали, чем это может закончиться, но они были безразличны, потому что, как сказал э, пастор, это же не за мной. Приходили, приходят не за мной, это не меня касается. И вот это э, равнодушие привело. Мало того, что привело вот к, к нацификации целого народа, оно привело еще к следующему. Ведь э, были шансы спасти ну, значительную часть э, евреев, которые были уничтожены. Э, проходила ивианская конференция еще до начала войны, когда уже нацизм под... не просто поднял голову, когда уже чувствовалось, что решение еврейского вопроса предначертано. И в Эвиане рассматривался вопрос о помощи беженцам, потому что была возможность тогда, может быть, даже не всем, но уйти из Германии. Ни одна из стран не приняла. Там какие-то единицы, там, может быть, там тысячи людей согласились принять. Вес в Палестину был закрыт вообще полностью. Штаты не принимали. То есть закрыли двери. Это не безразличие ли это? Это полное безразличие к судьбам людей. А во время самой войны, когда уже было известно, когда уже было известно о том, что происходит в концлагерях, по убежавшим узникам, которые сказали, по, по докладам разведчиков, которые были, знали и все это передавали командованию и союзных войск, и советских войск. То есть никакие меры при этом не предпринимались, не бомбились железные, железнодорожные пути, которые подвозили жертвы к, этому, к этим лагерям, не бомбились сами там крематории, вот хотя бы вот какое-то разрушение, чтобы причинить и дать возможность сбежать. Ничего не делалось. Вот это очень страшная составляющая вот этого безразличия. И только уже когда территориально войска и союзников и Красной Армии вошли вот на территории, где были концлагеря, конечно, тогда они были раскрыты, двери раскрыты, и узники были спасены. Поэтому, вот говоря об этом, нужно особо подчеркнуть равнодушие, о... О... О недопустимости этого самого равнодушия. Вы знаете, Ян, вот если говорить о равнодушии, то я считаю необходимым привести в пример события во Франции. Ведь, опять-таки, то же самое равнодушие. Вы помните о том, что в 2015 году, вот в этом году, в январе, было нападение на редакцию журнала «Шарли». Шарли и миллионы вышли, французы вышли на улицы со свечками, с митингами. «Я Шарли» — этот лозунг и лозунгом «Я Шарли». И вышли именно после того, как было, было нападение на редакцию французского журнала. Но когда до этого, в 2012 году, было не менее жестокое нападение на еврейскую школу в Тулузе, когда пришел фанатик и расстрелял учителя и трех учеников, ну, возмутилась, безусловно, еврейская община, были люди неравнодушные, французы, которые тоже, но ну, не было ни этих демонстраций, не было ни этих, проц... э, э, ни этих протестов, не было людей, вышедших на улицу с надписью «Я еврей». Этого ничего не было. И даже власти, что самое главное, то есть и широкая общественность не предприняла никакие меры, ну, чтобы ну, поднять общественность, власть на борьбу не только с тем, что убили евреев, а с тем чем грозит террор. Это, в общем-то, одна из, ну, я могу сказать, из современных форм вот этого самого фашизма. Потому что эти террористы ставят этих людей, которые не бывают на уровень недочеловека, а себя оценивают как сверхчеловека, об этом, кстати, говорила, я просто коротенечко эту цитату приведу, об этом говорила канцлер Германии Ангела Меркель недавно, совершенно 15 января, был этот разговор, и она сказала, что каждый террорист, каждый террорист принимает собственное решение, за которое он должен отвечать. Оно не имеет ничего общего с религией как таковой. Оно имеет отношение к такому пониманию религии, которое позволяет поставить себя на место Бога, карать и убивать. Вот, чем это не сходно с идеологией пропагандировавшийся тем же самым Геббельсом. Название может поменяться, но суть Совершенно верно, суть поменять. остается. И вот, когда это произошло в Париже, все вышли на улицы. Я хочу, кстати, я думаю, что я успею сказать несколько слов по поводу истории. А вот этого, этого лозунга. Да. Ведь это не просто так на ровном месте появилась эта надпись «Я Шарли». История очень интересная, она очень давняя, ей более двух тысяч лет. И две тысячи лет назад этот лозунг звучал из уст римских граждан, как «Я гражданин Рима». Я даже могу в подлиннике это произнести. «Цивис романузе сум». Это было самоутверждение гражданина, гордого тем, что он, гордящегося тем, что он гражданин Рима. Это было очень высокое почетное звание. А в 1963 году Джон Кеннеди выступал в Берлине, обвиняя Советский Союз в создании Берлинской стены. Кстати, он там очень интеллигентно провел антисоветскую пропаганду. Ну, именно обвиняя Советский Союз, в том числе и вот в этой стене, которая разделила судьбы, разделила семьи, разделила вообще жизни людей. И он так сказал в своем выступлении. Он перефразировал этот лозунг и заявил. «Две тысячи лет крылатой фразой было «Я гражданин Рима». Сегодня в свободном мире это должно звучать так. «Я «Берлинец». А в 1961 году, в 1961 году, это, кстати, был год, когда эта стена была построена. Так вот, в год постройки этой стены поэт Евгений Евтушенко написал поэму «Бабий Яр». Кстати, в ней он впервые прервал молчание о еврейском геноциде в годы войны. Я имею в виду, прервал молчание на территории Советского Союза. И в том числе и в, в, в поэзии, и в литературе, ведь... Книга Кузнецова Бабияр была принесена в редакцию юности, Это, по-моему, где-то в 1968 году. Я точно не помню, но позже. Он так и не было напечатано. Так вот, в конце поэмы он почти вот в формате этого лозунга написал такие строки: Еврейской крови нет в крови моей, но ненависен злобой, заскорузлой я всем антисемитам, как еврей. И потому. Я настоящий русский. Мы знаем Евгения Евтушенко как гражданина, как человека действительно с большой буквы. И, конечно, можно эту формулу перефразировать очень по-разному. И я Шарли и так далее. И можно вообще доводить это до, ну, скажем так, до совершенно непонятных формулировок, до профанации даже. Но я считаю важным, я считаю очень важным, донести до всех людей, насколько это будет возможно, именно суть этого явления, которое названо Холокостом, суть геноцида, именно понять вот эти действующие силы, причины и ради чего, ради кого это делается, что стоит за этим, понимать вот то, о чем вы сказали, перефразировав вот под э, тему Холокоста эту фразу пастора Немейера, можно э, с, сформулировать таким образом о неравнодушии, что если сегодня ты безразличен к тому, что рядом с тобой убивают евреев, то завтра придут, чтобы убить тебя. И я думаю, что если мы вот сумеем все это донести, причем понятно, что еврейская общность наиболее обостренно все это воспринимает, но вот мне бы хотелось, чтобы не менее обостренно воспринимали все люди, именно понимая то, что сегодня сегодня их, а завтра на тебя это может, так сказать, воздействовать. И поняв это, и проникнувшись этой идеей, и приняв на себя, ну, я не знаю, обязательство, обязанность противостояния этому злу, тогда каждый из нас может выйти на улицу, даже дома, надеть на себя табличку «Я человек». И вот это, мне кажется, вообще высшая вот цель, которую я бы хотел достигнуть, ну, во всяком случае, своей деятельностью, своей жизнью. Какая разница, какой национальности? Конечно. Лишь бы мы оставались людьми. Вот самое главное. Это самое существенное. Э, наша, наша уже буквально одна хвилечка не залишилась. Еще невеличкий анонс, что еще чекает на Миколаеве в рамках Дни в памяти. Да. Ну, я бы еще два слова сказал о мероприятиях за рамками областного архива. 27 числа там состоялся митинг и ну, официальное открытие этой экспозиции, выставки и было возложение цветов возле памятника Николаевцам жертвам Холокоста на Херсонском шоссе. Ну и кто посчитал нужным, и из администрации, и из жителей города, те пришли на это торжественное мероприятие. И завершится эта неделя памяти 1 февраля в нашем культурном центре, в юрейском культурном центре на Наваринской, 23, дробь 1, воскресенье 1 февраля в 11.30, такой литературно-музыкальной композиции «Трагедия, которая, которая могла не произойти». Вот такое название это литературно-музыкальная композиция, там перед этим выступят и представители администрации, и бывшие узники, и историки. Ну, будет что посмотреть, что послушать, и что услышать то, что коснется твоего сердца. На нее может прийти любой желающий? Любой, да, фейс-контроля нет. Пожалуйста. Спасибо большое за такой очень интересный разговор, очень поучительный разговор. И главное, что лично для себя я вынесла, это не быть равнодушными. Неважно, чего это касается, потому что ничего хорошего за равнодушие быть в принципе не может. Еще раз вам огромное спасибо. Дякую вам, шановные телохоличи, за то, что протягом цих 26-х волын был с нами. На все доброе.